То, что работает летом, зимой не сработает вообще. Весной рыба голодная после зимы. Заходят мотыль, червь и опарыш, животные насадки на пике. Летом рыба переходит на растительные насадки – кукуруза, тесто, перловка, плюс насекомые. Осенью нужна калорийная еда – живец и крупные насадки, рыба готовится к зиме. А зимой снова животные насадки, но мельче, мотыль почти безальтернативен. Так что если в июле берешь мотыль вместо кукурузы, сам себе усложняешь рыбалку. В следующем видео разберем по видам рыб. Подпишись и будь в курсе новых видео на нашем канале.